Решил записать такое небольшое видео. Супер. Как сейчас говорят, акции Черная Пятница. Взял, к примеру, несколько украинских сайтов, интернет-магазинов. И на примере взял планшет Samsung Galaxy Tab A 10.1 с LTE модулем. Два дня это сайт розетка. Видите, вот розетка сайт. Вот пометка Черная пятница. Цена 8999. Черная пятница, скидка 7999. Товар не восстановлен. Идем дальше. Сайт Алло. Опять же, вот пометка. Суп, супер цена На черную пятницу Опять 8999 Но со скидкой 7999 эм, Дальше Идем Это у нас Эльдорадо магазин эм, Эльдорадо эм, Цена А, да, пометка черная Пятница в Эльдорадо Отличная цена 9,499 Вообще шикарно 7,999 В принципе идем как одинаково Так, это Эльдорадо Дальше что у нас Фокстрот Тоже один из Знаменитых Магазинов Черная пятница пометка. 8999 стоил. 7999 на Черной пятнице. Кстати, с условиями черными пятницами, это скидки там идут, очень типа большие скидки, от 40 там до 60%. Ну, по крайней мере, на этих сайтах Хотя бы не, не уточняют, какие скидки. Просто от Черная Пятница и все. Э, цитрус. Тоже. Вот цитрус. Один из знаменитых магазинов. Цена. 8,999. Ну, скидка, вот пометка Черная Пятница. Опять же, товар, как смотрите, не восстановлен и ничего. Вот. И берем сайт, я не знаю, без акций Черная Пятница. Манзана какой-то сайт, даже не знаю, что это. Такой не сильно известный сайт. Вот, ну, 7500, ровно 7500. Никаких пометок, что он восстановленный. И еще плюс, вот видите, подарочек. Стартовый пакет 3G. Вот вам и черная пятница. Вот. И, например, ну, 7500, да? Например, еще один сайт откроем. База. Тоже один из тех неплохих сайтов тот же планшет, тот же не восстановлен, и никаких скидок, никаких черных пятниц. 7,533. Еще один сайтик откроем. Тоже без черной пятницы. 7,750. Не восстановленный продукт. Ну, а теперь сами думайте. И так не только этот товар, так и любой другой товар, если взять, забить. Так что, ребята, смотрите, Черная Пятница это полный фейк. Ну, единственное, что да, кто-то получит какую-то минимальную хоть какую-то скидочку, если он просто любитель покупок, например, на, том же, на той же розетке, на том же фокстроте, цитрусе и тому подобное. Ну, вот как вас обманывают с черными пятницами, с новогодними супер скидками. Всем спасибо! До свидания.